Опять не разжигается, что за говно? Всем привет! Это Homemade Show, и сегодня мы вам покажем, как разжечь костер. Что нам понадобится? Зажигалка, керосин и мешок углей. И чтобы разжечь костер, нам нужно немножечко углей. Безотходное производство, поэтому используем пакет тоже. А нальем немного керосина. Было время поджечь. Слабовато горит, дольем еще. Время готовить. Супчик. Закипел. Сегодня у нас в гостях мистер Гамми. Вкусно! Вот мы вам и рассказали, как тупо разжечь буржуйку. С вами был Женек и Никитос. До встречи!